Светозар. Алешкины сказки. Следующая сказка называется «Костер». Искра. Долго ли, коротко ли, а с той поры, как Алеша посидел с дедом на лавочке, вопросов становилось все больше. Ноги будто сами привели его к теперь уже знакомому дому. Дед сидел на заваленке и встретил его, как будто они знали друг друга уже давным-давно. А мальчик про себя отметил, что и правда, будто он не в гости, а домой вернулся. Все в доме у деда было уютно, да так ладно и основательно, что казалось, что с самого порога ты попал в то самое место силы, о котором в прошлый раз говорил дед. Тут тебе всегда рады, всегда встретят, приютят. Было так спокойно и легко, как бывает только в деревянном доме. И прямо от стен чувствовалась сила, которая питала тебя. К слову говоря, жили дедушка с бабушкой очень просто. Что внутри, что снаружи. Деревянный сруб, печка, стол, да 2 лавки. Это пока все, что приметил Алеша в той избе, хотя стены внутри будто светились ровным желтым светом. Может, оттого и было тут так легко и уютно. Дед поставил самовар. Любили раньше на Руси задушевные беседы за иван-чаем. Может, от того, что не спешили никуда, а может, послушать любили друг друга. Как ни возьми, а все ж родные. Одним словом, сядут люди, бывало, поговорить, да и песню споют какую. Коль тяжело на душе, то грустную затянут, а весело, так веселую, да глядишь, еще и в пляс пойдут. Да так задорно, что не остановишь потом. И редко кто удержаться мог в стороне от веселья. Может, от того, что искреннее оно было. От чистого сердца, как в народе говорят. Кстати, не припомню я, чтоб на грустных песнях заканчивали те посиделки. Может, от того, что в те грустные песни всю свою грусть да печаль сливали. Споют, бывало, все вместе, и будто легче всем на душе стало. Светло и радостно, как камень с души свалился, так говорили. Вроде как пришел к соседу, грустно тебе было. Всего-то и сделали, что спели. А вон а как. Непроста песня на Руси была. Чудно, одним словом. Сейчас-то не так часто поют. Да только песни те до сих пор в народе живут. Оттого и зовутся они народными. Правда то или нет, мне неведомо. Да только к психологам в те времена никто не ходил. Да и не было их от того, что к друзьям да соседям ходили, да и помогали друг дружке люди русские, от всей души, да от чистого сердца опять же. А может, не было тех странных психологов, потому что каждый сам в то время на Руси матушки душу видел, да понимал. Больше, чем многие ученые люди сейчас. Одним словом, загадка. Ну да ладно, в другой раз об этом будет случай еще. Сели, значит, дед тут и спрашивает. Ну что надумал, Алеха? Запали мне слова в голову про душу, что ты на лавке тогда говорил, дедушка. Как ее открыть-то? Открыть-то? Открыть несложно. Да и нет в мире-то ничего сложного. Тому, кто ищет, мир сам открывается. А ты, знай себе, смотри да слушай его, лишь усмехнулся дед. Только слушать надо правильно. А давай-ка мы с тобой костер заведем. На дворе уже начиналась осень, накрапывал мелкий дождик. Да ведь дождь на дворе, посмотрел в окно мальчуган. Ну, это не беда, сказал хитро прищурившись дед. Он вышел на крыльцо, взглянул на дождевые тучи, что висели прямо над домом, прошептал что-то себе под нос, что Алеша не расслышал. Улыбнулся, в
В тот момент он будто заискрился, а может, Алёше это только показалось. Сложил мозолистые ладони в горсть, поднес их к губам, подул в них, направляя в небо и поворачиваясь в ту сторону, куда он как бы сдувал тучи. Потом еще что-то прошептал и вернулся в хату допивать чай. Молча они просидели несколько минут. Вдруг сквозь оконное стекло на стол упал лучик света. Мальчик глянул в окно и увидел, что за окном будто все расцвело. «Пойдем», — лишь сказал дед. Вместе вышли они на крыльцо, и Алеша не поверил своим глазам. Ветер, взявшийся будто ниоткуда, колыхал верхушки деревьев, что стояли неподалеку. Он разгонял тучи в ту сторону, куда несколько минут назад подул дед. Будто огромная метла мела и очищала дорогу солнцу. Неспешно, без лишних движений, дед подошел к поленнице, взял топор и начал колоть дрова. В его движениях не было никакой суеты и спешки. И вместе с тем они были наполнены какой-то непонятной силой. Казалось, что это не топор колол дрова, а сами дрова, понимая, что не в силах противостоять деду, раскалывались на части. Он будто просто указывал топором, где нужно расколоть. Вроде это было привычное дело для Алёши. Видел он, как колют дрова, не раз и не два, да и самому колоть приходилось. То ли делал как-то дед это по-иному, то ли вкладывал какой-то иной смысл и в это действие. Но сила, которая буквально разливалась вокруг, не оставляла сомнений, что присутствовало в его деле что-то еще, кроме деда, топора и дров. Соорудив небольшой костерок поодаль на лужайке, дед хитро прищурился. «Зажигай, внучек». «Так спичек у меня нету. Чем поджигать?» С недоумением посмотрел малец на деда. «О, дела! И как же раньше люди жили без спичек-то?» Шутливо нахмурился дед. Между тем Алеша уже ожидал очередного чуда и уже был готов к тому, что дед взглядом воспламенит костер или поводит руками, и огонь сам загорится. А может, молния ударит прямо в костер. Одним словом, он был готов к всевозможным чудесам. Однако дед просто порылся в кармане и достал какую-то полоску железа. А может, это был изогнутый гвоздь и камень. Одним движением, ударив гвоздем о кремень, он высек искру, и она, попав на стружку, загорелась. Пламя все разгоралось, и дрова будто оживали. Огонь словно мурлыкал и приветствовал их с дедом. Он был ласковым, каким-то родным, как котенок. Дровишки начали весело потрескивать, и вокруг стало уютно и тепло. Все дрова занялись и ровно горели. Вдруг, откуда ни возьмись, налетел порыв осеннего ветра. Огонь сразу откликнулся, будто хотел сорваться вместе с ветром и лететь туда, куда и он. Костер задышал, загудел, словно что-то сказать хотел. Но были это одни гласные звуки, и потому было не очень понятно, что именно он хотел сказать. Он набирал силу, разгорался все сильнее. Казалось, он окреп и стал очень уверен в своей силе. Все ярче и теплее становилось возле него. Теперь он уже не казался таким безобидным, каким был сначала. И малец немного отступил назад, чтобы не обжечься. Языки пламени словно плясали на ветру. Казалось, это был и правда какой-то танец, похожий то ли на хоровод, то ли на казачью пляску. Да, сам костер был живой, такой же живой, как и они с дедом возле него. Почему-то раньше мысли о том, что костер может быть живой, Алёше в голову не приходили. А теперь он словно иначе увидел его, будто разглядел то, чего раньше не видел. «Что видишь, внучек?»
Лукаво улыбнулся дед, будто читал его мысли. Костер-то будто живой, такой же, как и мы, чуть не задохнулся от радости Алеша. Дед лишь как-то по-мальчишески рассмеялся в ответ, и мальчик заметил, как заискрились его глаза, и вокруг стало еще светлее. Немногие люди нынче это замечают. Раньше-то побольше понимали, глубже видели, в суть смотрели. Может, оттого и ведунами звали тех, кто видел это. А тепереча смотрят, да вот не все видят. Вот и давай поглядим с тобой, Алешка. Огонь ведь тот же человек. От него тепло, как от человека. Он и согреть может, и накормить. Одежду высушит, пищу приготовит. Если человек сильный, то он все болезни и хвори спалит в себе, как огонь, все сожжет, что чужеродное. Кому-то он дорогу освещает и путь указывает. Для кого-то он родной, как домашний очаг, и ласковый. Ну, а для кого-то он может и бедой обернуться, может дом спалить или обжечь ненароком, несчастье принести. Дым от него глаза разъедает. Копоть, запах, опять же, кому-то неприятными покажутся. Одним словом, разный он для каждого, ну, словно человек. Но суть-то у него одна и та же, как ни крути. Проявления разные. Одно слово – огонь. В старину его некоторые люди называли Семаргл. За одного из богов почитали. Другие – Крес. Живой огонь так называли, который путем трения из дерева получали. Поэтому, наверное, прибор для извлечения огня – кресало или огниво называется. Ну, да ты его уже видел. А оттого, может, и крестьянин, на Руси название есть. Только раньше он крестьянин был, огнепоклонник по-теперешнему, или огнещанин. Тот, кто огню поклонялся, и за живого его принимал и почитал. Оттого, может, что видел так же. Во многих селениях так было. До сих пор в культуре нашей многое сохранилось с тех дней. Оттого в нашем языке остались такие выражения. Человек горит или загорелся. Это про тех, говорят, кто в движении и деятельный очень. Или потух, перегорел, жизнь в нем еле теплится, к примеру. Отчего мы человека с огнем сравниваем? Может, от того, что в каждом из нас горит такой же огонь внутри, который свет и тепло несет? И огонь этот может быть частью того, что мы, люди, душой называем. Огонь – часть души, медленно повторил мальчик. А может, от того, что до сих пор бабки-ворожеи порчу огневицей снимают. Душу чистят, так они говорят, от порчи. А ведь раньше, Алеша, как было? Людей после смерти не хоронили на кладбищах, как тепереча, а сооружали кроды, костры погребальные, на них сжигали умерших. К роду небесному отправляли, к роду. Не от того ли, чтоб души их чистыми в небеса к родным отправлялись? Да ты вокруг посмотри повнимательнее, сам найдешь. Вот, например, в память о погибших воинах на Руси издревле вечный огонь возжигали и поддерживали. Традиция эта жива и по сей день. Оттого это делают, чтобы одушевить павших в храброй битве воинов, отдавших жизнь за свою родину. Потому для нас они вечно живы и с нами. Вот сколько всего увидеть можно, если присмотреться повнимательнее. По-твоему, это все другие люди могут видеть, Алешка? Не знаю. Я так глубоко не заглядывал никогда. Немного растерявшись, сказал мальчик.
Давай на другое теперь поглядим. Без чего огонь гореть не будет? Без дров, быстро нашелся мальчик. Само собой, ты смотри на костер-то, улыбнулся дед. Смотри и думай, мы не спешим никуда. В спешке всегда мимо сути проскочишь. Без чего же еще? Ну, не знаю, протянул он. В голове крутилось спичек, но мысль эту он отбросил, потому что видел, что деду они оказались без надобности. «Костер на чем у нас?» – спросил дед. «На земле», – ответил мальчик. «Хорошо, земля, значит, опора для огня. Без опоры, выходит, и огонь гореть не может. Дальше думай». Вдруг Алеша вспомнил, как огонь преобразился, когда уловил порыв ветра. «Ветер», — выпалил он. «Верно говоришь. Но про ветер отдельно поговорим. Будет время еще, и до него доберемся. Назовем пока его воздух. Вот смотри, что выходит. Огню нашему, как ни крути, опора нужна, как душе тело. Так пока скажем. Дрова для души – это впечатление. Они питают душу. То, от чего радость появляется или печаль. Не по душе дело, или дров мало, так и костер маленький будет. А воздух – это дух, что душу силой наполняет. А воду, если огнем подогреем, то получим облако пара. Пар – еще одна составляющая души, кстати. Оттого, может, и говорят, что душа парит. Летит, значит. Ладно, не все сразу. Но началось-то с чего? Дед многозначительно поднял палец вверх. С искры, вдруг сообразил мальчик. Вот именно, улыбнулся дед в бороду. Недаром на Руси все от сердца делали. Искренность. Такое слово тебе знакомо? С хитрой усмешкой спросил дед. Знакомо, конечно, но раньше о его смысле я как-то не задумывался. Коль человек искренний, то этой искрой он может в себе зажечь огонь. Огонь, как известно, несет свет и тепло другим людям и очищает от скверны всякой, что в душе образуется от обид и тревог напрасных. А когда человек жить по душе начинает, то есть делает то, к чему у него желание появляется, то он душу свою этим напитывает, и огонь еще больше разгорается. А за душой, как известно, и тело двигаться начинает. Оттого и в руках все спорится, и оттого человек радость испытывает, когда достаточно света этого в нем, когда дело по душе. Вот так душа сама раскрывается и светом наполняется. И в то, что ты делаешь, ты часть своей души вкладываешь, сам об этом не думая. Просто хочется тебе, чтобы и вокруг светло да ладно было. Видишь, как просто все. Они немного помолчали, наслаждаясь теплом от костра. А то, что мы дерево сжигаем, неплохо. Мы же уничтожаем его, спросил вдруг Алеша. Так костер-то мы из каких дров собрали? Из сухих, ответил мальчик. Сухое дерево только того и ждет, чтобы его освободили. Его век в этом мире закончен. Может, от того оно и горит так хорошо. Только что срубленное легко-то не зажжешь. Оно за жизнь будет цепляться. А сухому огонь – это самый быстрый путь в следующий мир. Жизнь ведь она бесконечна, Алеша. Костер между тем уже догорел, и от него остались одни угли. Но странное дело, тепло никуда не ушло. Оно будто стало еще ощутимее. Вроде и огня уже нет, а от него все еще тепло, как теплые воспоминания о ком-то близком и родном. На том они попрощались и пошли каждый по своим делам, какие могут быть только у мальчишки, который только начинал познавать мир, и деда. Всего самого